Горный козел стоит на краю крутого утеса, где один неверный шаг может означать смерть. Под ее копытами лежит глубокая пропасть, протянувшаяся на сотни метров, над которой воздух прорезает ледяной ветер, а перед ней лежит лишь узкий выступ скалы, едва ли 10 сантиметров шириной. Для любого другого животного это был бы верный путь к опасности, но только не для этих удивительных существ, покоривших самые недоступные вершины нашей планеты. Горные козлы — настоящие короли высокогорья, завоевавшие территории, куда не осмеливаются зайти даже самые смелые хищники. Представьте себе животное размером с небольшую лошадь, длиной около 1,5 метров и весом более 100 килограммов, с грацией гимнаста, прыгающее через 3-метровые расщелины высотой в несколько километров. Это звучит невероятно, не так ли? И тем не менее, именно такие подвиги ежедневно совершают горные козлы, поднимаясь на высоту до 4500 метров, выше, чем любое другое крупное млекопитающее на Земле. Секрет их удивительных способностей кроется в уникальном строении копыт, настоящем чуде природной инженерии. Каждое копыто представляет собой сложную структуру с мягким внутренним слоем, который распознает даже мельчайшие неровности камня, и твердыми краями, обеспечивающими идеальное сцепление с поверхностью. Когда горный козел наступает на камень, его копыта практически прилипают к поверхности, позволяя цепляться даже за почти вертикальные стены. Если позиция неустойчива, животное быстро перепрыгивает на следующий выступ, пока не найдет устойчивое положение. Но жизнь на головокружительной высоте — это не только вопрос альпинистских навыков. Здесь, где температура может опускаться до минус 40 градусов по Цельсию, а ветра настолько сильны, что могут сбить с ног даже взрослого человека, горные козлы нашли способ не только выжить, но и процветать. Их густой мех похож на термокостюм, который греет их суровой зимой. Однако летом этот мех может стать серьезной проблемой. В отличие от многих других животных, горные козы не могут потеть, и им приходится тяжело дышать, как собакам, чтобы избежать перегрева. Поиск еды становится для этих животных настоящим испытанием. Зимой им приходится раскапывать снег копытами, чтобы добраться до редкой растительности, такой как травы, мхи или шайники. Однако горные козы предпринимают самые опасные путешествия в поисках соли, жизненно важного минерала, который необходим им для здоровья их костей и рогов. В поисках соли они готовы спуститься в долины, где прячутся хищники, или даже залезть на построенные человеком плотины, чтобы слезать соленые отложения на бетоне. Во время этих невероятных путешествий горные козлы сталкиваются с жестокими врагами. Пумы и снежные барсы, опытные охотники стараются поймать их, когда они спускаются в поисках соли или еды. Но даже эти могущественные хищники часто оказываются беспомощными перед замечательными навыками коз в балансе. Там, где пума могла потерять равновесие на узком уступе, горный козел движется как дома, уверенно отражая атаки своими острыми рогами. Однако самая большая угроза для козлят исходит не от хищников на земле, а от властителей неба, могучих беркутов. Эти крупные орлы, парящие высоко в горах, могут схватить неосторожного козленка и бросить его во враг. Козам-матерям приходится постоянно быть начеку, чтобы защитить своих детенышей от внезапных атак с воздуха. Но даже хищники не являются самой большой угрозой для горных козлов. Лавины и камнепады уносят больше жизней, чем все их враги, вместе взятые. Зимой под снежной лавиной может оказаться погребенным целое стадо, и только самые сильные и ловкие смогут выбраться из этой холодной ловушки на свободу. Каждый выживший передает свои уникальные навыки следующему поколению, делая вид еще более приспособленным к жизни в экстремальных условиях. Сезон размножения, приходящийся на самое суровое время года, позднюю осень и зиму, особенно драматичен.
Обычно собираются одинокие самцы, и между ними вспыхивают ожесточенные драки за право продолжить свое генеалогическое древо. Удар острыми рогами может оказаться смертельным, поэтому зачастую речь идет скорее о демонстрации силы и размера. После спаривания беременные самки ищут отдаленные места для родов, и уже через несколько минут после рождения крошечным детенышам, рождающимся с маленькими рогами, приходится преодолевать свой первый страх высоты и следовать за матерью по опасным горным тропам. У горных козлов сложилась уникальная социальная структура, при которой самцы большую часть года проводят отдельно от самок со своими детенышами. В женских группах царит особая атмосфера заботы и обучения. Молодые животные осваивают навыки выживания, учатся распознавать опасности и находить безопасные маршруты в горах. Каждый день — это урок выживания, где цена ошибки — жизнь. Матери передают умение безопасно перемещаться по узким горным тропам и учат своих потомков избегать различных хищников. Несмотря на суровость своего существования, горные козлы не только выживают, но и процветают в своем экстремальном мире. Только в Северной Америке насчитывается около 100 тысяч горных козлов, и это число продолжает расти. В отличие от многих других диких животных, популяция которых сокращается под давлением цивилизации, горные козлы доказали, что могут выжить в современном мире. Их неприступные вершины стали естественным щитом от большинства человеческих угроз. За тысячелетия эти удивительные животные не только приспособились к жизни в экстремальных условиях, но и превратили свои ограничения в сильные стороны. Там, где другие виды отступили, горные козлы основали свою высокогорную империю. Каждое новое поколение становится сильнее предыдущего и совершенствует свои навыки выживания. Наблюдая за их жизнью, невозможно не удивляться тому, как природа создала существ, столь идеально приспособленных к окружающей среде. Каждая деталь их анатомии, каждая черта поведения — это ответ на вызовы, которые несет с собой суровый горный мир. Их глаза способны улавливать едва заметные изменения местности даже при плохой видимости, а мозг обрабатывает информацию о положении тела быстрее, чем любой суперкомпьютер. Горные козлы занимают особое место в дикой природе. Они стали символом несломленной воли к жизни и триумфа адаптации к враждебной среде. Их жизнь показывает, что даже в самых суровых условиях можно не только существовать, но и построить настоящую империю высот. Альпинисты, покоряющие величественные вершины, с трепетом вспоминают встречи с этими неуловимыми горными владыками. Подобно призракам вершин, козлы появляются на отвесных скалах и также загадочно исчезают в туманной дали. Их способность преодолевать невообразимые препятствия заставляет людей переосмыслить понятие невозможного. Каждую весну, когда солнечные лучи оживляют ледяные вершины, рождаются новые поколения горных козлов. В их первых неуверенных шагах по узким уступам заключена вся мудрость предков, все секреты выживания в мире, где любое колебание может означать смерть. Глядя на этих величественных животных на краю пропасти, помните, вы являетесь свидетелем шедевра эволюции, вершины природной инженерии. Миллионы лет естественного отбора создали существо, у которого каждая черта, каждое движение отточены до совершенства. Горные козлы — живое свидетельство того, что истинное совершенство приходит через преодоление самых суровых испытаний. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.